12 последний пункт в этом списке сами неожиданный. Двигатель может потерять силы из-за спущенных колес. Тут я перечислил самые частные причины ослабевшего двигателя. На самом деле их больше. Разница в деталях и нюансах. Если мотор стал хуже тянуть, то лучше сделать проверку у специалиста. Грамотная диагностика найдет проблему, а опытные сервис-менеджеры смогут ее решить. Спасибо всем, кто смотрел видео до конца, и просьба подписаться на канал. Жмем на колокольчик, палец вверх и комментируем видео.